стихотворение нашей любимой Ольги Николаевны. Песня февраля. Февраль роняет слезы на стекло. Он грусть свою от нас уже не прячет. Совсем не по-мужски сегодня плачет. И в городе становится тепло. Дарил он солнце, чтобы снег блестел. Лес превратил в волшебный мир хрустальный. Хотел желанным и любимым стать, а стал совсем ненужным и печальным. Но почему всем хочется весны, и время февраля всего короче? Не может просто так февраль уйти, нам послужить еще немного хочет. Февральских крыльев даром не отдам, уход страницы зимнюю расцвечу. Я март морозом, снегопадом встречу. Я пошарить вовсю велю ветрам, плеснув на Русь сосновый аромат и окунув последнюю метель под музыку капелей их сонат. Уйдет февраль, забыв захлопнуть дверь.